19 червня 25-го року евакуація Скуп'янська. Працюють два екіпажі. Арік Большой, Рибак і Жук, Автівки Крузак Амбуланс і «Форд Старяк. Їдемо забирати 4 будиночки. Так, высадил жука. першу адресу. Зараз будем забирать людей. Тут все разбыто. Это второй подъезд. Вон у Гарика лицо извинилось. Гарик, уже. Все, пока, Люк. Все, до да побачення. А? До да побачення. Спасибо. Кого? Еще кого будет Да, еще сейчас за одной людиной. А? Звука было на... на того человек стоит. Вот. Вы на эвакуации, да? да? Ну, наверное, да. О, у вас да там два будет... человека, да? да? Да, да, да. У меня гантели есть на 6 и на 4 килограмма. Я вам хочу подарить. Хорошо. Это возможно. Да. А возможно. Отъезжайте. А какой у вас крайний, да, подъезд? подъезд давай. Да, давайте тогда. Прибыли на другую адресу. Ставьте речи, зараз мы Вы едете, да? Да, да, да. Грузить-то, давай, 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 ну, ну, да. Давайте грузимся. Да, да, конечно. У меня такой Сюда, через сиденье. Нет, сюда, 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 сюда. <laughs> а я? Баба старая. Ага, что делать? не такие прыгали. Да? Да, давай сюда. Это куртка ваша? Это когда это? Да это в течение недели там и, и в день даже дважды было. Это вот свежий, да? Да, да это свежий. Потому что там вот сабики это все. А почему вы идёте? Ну потому есть? что мы тут живем. Я понимаю, но так... На арендные, на арендные квартиры по 12-15 тысяч Так Да, у меня не нет. хватает И но нахер нет. мы кому здесь да. то нужны Я же вижу, как люди живут нет. сейчас Давайте все, давайте, давайте, давайте Поэтому лучше сидеть дома Так где? Где? Ну а где? А а я у себя дома. Сказал, а что сказал, что там по 12 -15. да потому что я знаю. Я вчера приехала с Харькова. Вон моя ну, машина стоит. Ну, цены какие, товарищи. Да. Да это я не знаю, не... это, будет, да. наверное, будет на новостройке. Да, да, элитнее. Он Шевченкова по 12, по 10 тысяч, однушка и то. Шевченко? Шевченко? Так, это по Харькове дешевле. В Харькове, да, можно снять 12 квадратов, за 2 тысячи можно снять. Ну, разве это же? Чего? Лучше я сдохну тут. Я А так надо еще побороться А мы будем а это пусть. Тимка убежал куда-то. И что, а то а ты бросаешь ее? А да, пойду. Вот это да. Короче, без кота. Предали тинку. Ну вы, если что, заберите его, подкормите хотя бы. Там на их там 100 штук. Ну, ну 100 мы, не поможет. Мы это будем делать. Все, тогда тримайтесь. Да, ребят. Ну, я До да побачения, ну, надумайте. Нету кормов вообще. Ну, если мы будем в ближайшее время. Ну, а да, если вдруг. А может, я лекарство. Так. Если что, мы там с детства кому-то отдадим. Тогда, а вот, вот это там где собачка, там да. ну, будет открытый, тут и, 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 и заносим по и мы уже отсюда. Вон у нас да? есть тут трошечки, Попайте. мы кормим сами, ну таких собачек да, подкармливаем. Ну тут их стая просто, и прибиваются, и прибиваются, о, ребята. А ну давайте, тебе для собаки поставим, да? Позовите собаку. Да он сам не подойдет, да. и, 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 и. пошли. Так, Гарик, зачем будем ходить? Сейчас да будет за собакой, Я, потому собакой. что они не дадут потом больше. Пошли, да. Иди сюда. Гораздо. Иди сюда, хороший. Малыш, иди сюда. Малыш. Иди сюда. Малыш. Иди сюда, ты скучна? Иди сюда. Иди сюда, хороший. А ну, давай. Давай, сейчас попробуем, что-то там заварим. Что-то нам записано. Иди сюда, да. А ну давай, пробуй. Иди сюда, хороший, иди. Хорошо, да, это так вкусненько. Это да, очень вкусно. Очень вкусно.